проедет прям, да? Да, прям. Прям горит, да. Хочешь видео скину? Надо будет. Место займите вас. Дай, ох, Экипаж в курсе. это мы вверх летим, продолжаем, да? А? Продолжаем. Нет, мы амплитуду берем и на посадку идем. Что-то летать желание перепало, да, чуть-чуть? Давно У вас отпуск? Да, давно уже. Хороший отпуск. Давно уже отпало. Я тут